Ну что, у нас на столе ветки, а значит будет тест секатора с храповым механизмом торговой марки Верта, модель 15G205. У нас уже были обзоры подобных секаторов, посмотрим, на что способна эта модель. При работе с тонкими ветками резать можно в один подход. Вам не потребуется делать несколько нажатий. Но как только ветка немного становится толще, вам придется делать несколько движений. Но это имеет огромный плюс, что у вас рука не делает значительных усилий и не устает во время реза. Ну, ветки ветками, а как в OSB. Нашел вот кусок. Справляется отлично. Попробуйте со своим секатором такое сделать. Ну и ручки от молотков закончились. Зато есть швабра. Ручка от швабры. Если это перережет, то справится с чем угодно. Ну, я не знаю, по-моему, отлично режет. Все эти фокусы возможны благодаря храповому механизму и очень тонкому лезвию. На стандартных секаторах лезвие намного шире. Да, они режут ветки, тоже в принципе эффективно, но когда доходит дело до очень толстых веток или очень сухих, они просто перестают резать. Здесь вы получаете огромный диапазон за счет храпового механизма. Но есть нюансы. Из-за того, что лезвие очень тонкое, оно подвержено поломкам, если неправильно пользоваться секатором. Когда секатор находится в ветке, ну, например, в таком положении, когда мы, например, углубились до середины ветки, нельзя секатор шатать в стороны, потому что лезвие как раз именно в этот момент подвержено поломке. Никто вам не поменяет секатор, если вы сломаете лезвие именно из-за неаккуратности своей работы. Второй момент. Храповым механизмом нужно еще уметь пользоваться. Это не займет много времени, за минуту вы обучитесь, но вы делаете нажатие, и дальше секатор просто не пускает лезвие. Вам надо немного послабить рукоятку до щелчка, и тогда делать следующий нажим. Опять до упора. После этого снова отпускаем рукоятку до щелчка. Делаем следующее движение. Снова отпускаем до щелчка и дорезаем до конца. И напоследок слышал от наших покупателей, что, например, которые брали сразу два секатора, что используют его даже на кухне. Мне стало интересно, где говорят, что режут кости, ребра, когда работают с мясом. И даже стало очень интересно попробовать, протестировать, а действительно ли будет он работать на кухне или нет. Но сейчас посмотрим. Сейчас вот веганам и вегетарианцам лучше удалиться от экранов. Не знаю, не пробовал, первый раз делаю, поэтому смотрите сами, насколько это эффективно. Блин, ну реально режет. Ваш секатор может резать кости? Смотрите. Блин, он кости режет даже еще легче, чем ветки. Итак, по итогам секатор Верта отличный вариант. Удобная модель и хорошо сделан храповик, без всяких заеданий работает. Бывают модели, которые тоже с храповиком, но у них почему-то не четко работает храповой механизм.
Один из плюсов это вес. Да, не удивляйтесь, лезвие здесь металлическое, элементы крепления металлические, сам он пластик, стекловолокно сделан. Но при этом на сегодняшний день не пугайтесь, многие уже производители используют даже в автомобилях вместо металла стекловолоконные конструкции, поэтому для секаторов это не проблема. Плюс яркий цвет, хоть он и зеленого цвета, но в траве его, даже если он упадет, его хорошо будет видно, не потеряете. Небольшие габариты, удобный для женской руки в первую очередь. И плюс для женщин будет классно то, что именно за счет храповика не будет уставать рука. И напоследок конкурс. Мы решили разыгрывать инструменты, на которые делаем обзоры. И разыграем 2 секатора. Один секатор разыграем за самые веселые комментарии под роликом в YouTube. Вам просто надо подписаться на наш канал, написать комментарий, и зрители, которые больше всего лайкнут какой-то из комментариев, тот получит секатор. И утешительный приз за самый веселый комментарий получит именно от нас, от авторов канала, секатор с запахом мяса, которым мы только что резали ребрышки. Мы его тщательно упакуем. Ну, куда его теперь уже продавать? Все-таки он прошел тесты. Вот. И, собственно, подарим его кому-нибудь из наших подписчиков. Хорошего вам настроения. Оставайтесь с нашим каналом. И по ссылочкам в описании покупайте эту модель. У нас самая лучшая цена и постоянные скидки для наших подписчиков и постоянных клиентов. Удачи!